За вас питали в яке але. Просто копили. Добрий день, ви дивитесь громадське телебачення. Мене звати Антон Ємельянов. Ми зараз перебуваємо біля суму, де. Збирається колона студентів медичних вузів на підтримку медиків, що працюють зараз на барикадах, і допомагають пораненим і постраждалим під час подій в Києві. Ми зараз спробуємо підійти до організаторів акції, спитати власне, в чому сенс цієї акції, скільки людей приймає участь. Медицина не мешает. Медицина не мешает. Это громадское телебачение. Вы сейчас в прямом эфире. Скажите, пожалуйста, что это за акция? И, в основном, кто ее организатор? Чего вы домогаетесь? Организатором являюсь я, Вадим Арестов, независимый медицинский э, деятель совместно с массой медицинских волонтеров и общественных деятелей. Мы э, протестуем против террора в отношении медицинских волонтеров и медработников, против давления на них со стороны администрации и в поддержку международной медицинской петиции Мы как сахар обратились к мировому сообществу медиков и ученых, чтобы те повлияли через пациентов на введение международных санкций э, и на ответственность э, людей, ответственных насилием. Скажите, пожалуйста, а... есть ли у вас какие-то данные, сколько медиков постраждало? час останется людей в Киеве, протягом остальных двух месяцев. Более 20 человек э, из реестра Красного Креста. Сколько же реальных волонтеров э, по зову сердца э, в статистике нет до сих пор. И э, более того, э, ее и не будет, потому что медицина, к сожалению, до сих пор является рабской профессией. Все находятся под э, гнетом э, административной вертикали, под гнетом э, Минздрава. Вы знаете, кто сейчас министр. Я перед теми э, профессорами, которые э, поддержали эту инициативу СТИКУ.МД и в целом это, э, этот митинг. И фактически кто выступает э, в поддержку? Выступает Комаровский, независимый врач. Выступает э, там, я, представитель Украинской медицинской статусы, независимый. Выступает Амосова, чье имя уже защищает ее от э, всех проблем. Скажите, пожалуйста, а у вас есть какая-то статистика, сколько медиков принимает участие? Зараз там допомагає на медичних пунктах на Майдані, на Грушевського. Больше 500 в... человек. Существует реестр волонтеров, люди по первому зову, люди дежурят один за одним. Собственно, вот есть медицинский волонтер, он расскажет больше. Я координатор организации волонтеров медик могу заявить, что дня на Майдане сотни лекарей, медицинских, медицинских Наших волонтерів можна мобілізувати, ми вже мобілізували в деякі дні, коли було напруження до 50 чоловік. Запущу організації з подопомогами Майдану, медичний штаб національного спротиву, розгорнуті медпункти, в яких працюють медпрацівники до медиків ну, щодня близько сотні. А коли в дні напруження, якихось протистоянь, то їх я думаю. Двічі втричі більше. Але я вам скажу, що м, забагато їх немає. Роботи завжди вистачає, медики без роботи не залишаються. Адже сотні поранених, сотні хворих щодня. Дякую вам дуже. І, будь ласка, пару слів буквально про плани подальші цієї акції, куди ви йдете і що да, ви далі робити. ще по періоду вопросу. Міжнародна Пікінсу Стінточка МД більше 6,5 тисяч медработників України. Но большинство делают это анонимно. Вы можете зайти на сайт skink.md и увидеть это. Сейчас планы. Мы приходим на Майдан, и мы говорим о своей позиции со сцены Майдана. После этого мы приглашаем э, всех желающих присоединиться к нашей колонии. Поднимаемся по Институтской, идем к э, Центральному управлению МВД на Богомольца-10, чтобы возложить кровавые халаты к ногам Глеба Жеклова и э, э, этой паре известных... Э, Сыщиков из э, местной встречи изменить нельзя. Почему? Потому что мы хотим, чтобы власть, э, чтобы силовые структуры понимали, что это их выбор. Либо они топчут дальше, эти палаты и обогряют кровью, либо они их поднимают и защищают, как они должны.